копай. Сейчас, погоди. Давай. А! Кирюх, там где-то еще алюминиевый в болоте. Ну давай, ты попробуй, выезжай. Если получится, ходом прям. О, стопы. А что, по-любому будет перед, у тебя по-любому будет вот одной из колес. А алюминиевый теперь да я убрал. Алюминиевый? Он где-то под задними, по-моему, да, Тём? Ты тут начинаешь копать. Ира, тут наша точка вот там. 66-я, да. Давай, Кирилл, садись. Блин, видишь, чтобы вентилятор хуячит, крутится, блин. Это что значит? Кирюх, если выскочишь вот туда, потом там развернемся. А попробуй чуть назад. Оп, стоп, стоп, стоп. Давай. Стой. Давай. Давай. Он слетел! Он слетел! Кирилл, надо было чуть туда-сюда. Одел.